каждый из нас задумался над тем, что есть для него Гиви. Жил-ходил себе парень. Никто не знал, мир не знал и не узнал бы, потому что популярности он не искал. Но в душе он был хозяин, который разрешал быть тому, что есть, до той поры, пока устраивало его. Но стало не устраивать, и поднялся в нем хозяин. Хозяин судьбы, земли, своих правил. И узнал о нем весь мир. Потряс, заполонил собою. Гиви, все ополченцы-воины, смогли подняться над своей боязнью умереть, чтобы сделать главное дело жизни. И звезды, и гения уже привели других героев. И да будет победа! А имя Гиви, как и Че Гевара, станет нарицательным, в котором пришел, увидел, победил. И еще сильный ум, бесстрашие, одаренность полководца. Не стоит печалиться, единомышленники, ведь прожил он жизнь в таком состоянии любви ко всему, о чем только мечтать. Ко всему любви, к родине, к людям, к друзьям, к делу, к праздникам и будням. Это человек сила, дух и красота, защитник, мужчина с большой буквы. Гиви пролил свет на всех нас, озарив собой. Восхищение, любовь и благодарность ему наша. Имя Гиви войдет в историю Новороссии, России и новой светлой Украины.